Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему. Кто испытывает к вам сильнейшее притяжение? Кто это человек? Как вам его понять? Как вам его узнать? Если тема интересна, пожалуйста, загадайте на себя. Ни о ком не думайте, просто загадайте на себя и задайте мысленно либо вслух этот вопрос. Кто ко мне испытывает сильнейшее притяжение? И пусть песочек вам все покажет и все расскажет. Также, мои хорошие, спешу всех вас сердечно поблагодарить за то, что выбираете быть со мной, и за ту невероятную теплую поддержку, которую вы мне даете. Земной вам поклон. Итак, давайте же посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Тут не один человек испытывает к вам сильнейшее притяжение. Тут именно, видите, два человечка показали. Вот один, вот второй. Два человека в сегодняшнем дне испытывают к вам безумное притяжение. А один даже особо и не скрывает свое притяжение. Он вас просто глазами кушает. И все в округе это видят. Возможно, и вы видите, либо вам не до этого. Может, считаете, что это просто он играет в какую-то свою игру, да, может, он так типа развлекается. На самом деле это правда. Мужчина, где-то рядом с вами имеет возможность присутствовать. Может быть, вы вместе работаете, может быть, вы вместе учитесь. Может быть, вы в одной компании с ним. Вот прям съедает вас глазами. Постоянно вам, скорее всего, там и говорит, что «О, ты разбила мне сердце, ты такая сладенькая, тебя так приятно пахнет. Ох, там, да, я б тебя, мы б с тобой», да, какие-то такие вещи. Знаете, несмотря на то, что он все это подает вот как шутку, прибаутку, на самом деле он прям наполняется такой энергией рядом с вами, его правда в дрожь кидает. Но тут какой-то есть момент, который мешает всему этому. Допустим, мужчина может с кем-то другим сожительствовать, либо быть в браке, либо вы с кем-то живете, находитесь в отношениях. То есть и рад бы, и хочет, но вы не даете ему зеленый свет. Вы как бы поддерживаете, что это шутка, что это просто вы флиртуете, но не более того. Может быть, вы этого мужчину всерьез не рассматриваете. Может быть, он не в вашем вкусе. А может быть, действительно, вы такая, с женатыми, с несвободными отношений не имею. Да, как-то он не впечатляет вас, девочки. Больше думаете, что это шутка. Хотя в этой шутке прям там 99,9% правда. Мужчина вообще, в принципе, сам по себе какой-то несерьезный, либо у него там в жизни сейчас как-то все раздрай, хаос происходит, да, сплошной хаос у него в жизни. Но с другой стороны, чувства есть, эмоция есть, искра есть. И пусть не сейчас, но в будущем, поверьте, у этого мужчины все поменяется. И, возможно, он даже и не действует по той причине, что особо и предлагать вам нечего. Что он вам будет предлагать? Быть любовницей? Вы никогда на это не пойдете. Предлагать там ромашки, либо какие-нибудь там цветочки, которые на газоне растут. Нет, конечно, понимать, что вы женщина шикарная, что на вас нужно тратиться, что вы достойны самых прекрасных цветов, самых лучших ресторанов, самых красивых там украшений, нарядов. Вот. Ему просто нечего дать. Может дать свое тело, свою энергию, может дать. Я думаю, что вас это не сильно интересует. Еще я вижу, что вы сейчас чем-то озабочены, у вас какие-то проблемы, у вас какие-то дела. Вы больше концентрируетесь на решении каких-то вопросов. Для вас личная жизнь, она как будто бы где-то там
на второе, на третье место переходит. Сейчас голова болит, переполнена какими-то проблемами, которые требуют вашего вмешательства, либо какого-то безотлагательного решения. Да, больше об этом думаете. И также, мои хорошие, у кого-то из вас, вот из девчонок отыграется, что был опыт, ну вот какой-то недавно опыт вы пережили, ну, может быть, и давно пережили, но просто как до сих пор в себя не пришли. То, что оставило след, шрам, рану в вашем сердце, и вы не хотите больше повторяться. Да? Может быть, вы общались с мужчиной, который вам там обещал золотые горы, а по факту утянул вас в пропасть, да, на дно бедности. Вот, и вы такая, ну, больше я не буду верить. Может быть, вы об этом открыто говорили, да, может быть, делились с кем-то. И вот этот мужчина это все слышал и такой, ну, типа, у меня нет шансов. Все, что я могу, это только глазами эту женщину поглощать. Ну и могу там себе позволить какие-то шутки, да, либо какие-то невинные прикосновения к ней. Ну, то есть как бы так идет. Чувства у него к вам есть, и чувства достаточно серьезные. Так, второй человек. А вот второй человек прям очень интересный. У второго человека все хорошо. Он, ну, в плане свободный человек, да, не обремененный отношениями, но есть другая проблема. Нет к вам дороги, либо дорога к вам в сегодняшнем дне невозможна. Может быть, живете вы в разных местах, в разных странах, в разных городах. Может быть, там нет возможности приехать. Может быть, он там работой занят, может быть, еще что-то происходит. Ну, вы все разные, у каждого по-своему. Может, в интернете общаетесь, и он живет совершенно на другом краю света. И чтобы к вам приехать, там и нужно кучу вопросов решить. Там и визы, и время, и там самолеты, пароходы, поезда. В общем, сложный путь, сложная дорога. А может, вы еще не зовете, да? Может, он уже и хотел к вам приехать, а вы такая, ну, типа, не надо, я не готова, да, давай потом, давай попозже. Вот. Мне идет, что он вами, ну, просто вот бредит, он вами живет, он вами дышит. Вы ему снитесь, ну, буквально каждую ночь. Каждую ночь он видит сны с вашим участием, причем какого-то очень интимного характера. Сказать, что у него к вам притяжение, да это ничего не сказать. Он просто залип на вас, он зациклился на вас. И, ну, вот живет в мечтах, во снах, в мечтах. Ну, поскольку вы ему физически недоступны, ну, как бы мечтать ему никто не запретит. Ну, конечно же, сны тоже видеть никто не запретит. Тут даже возможно, что этот мужчина прям призывает ваш образ, чтобы вы ему приснились, и вот не хочет просыпаться, много, не знаю, там спит, либо раньше ложится спать, чтобы там больше снова вас увидеть. Ну, какой-то прям одержимый вами. Я тут даже не буду говорить, что влюбленный, я скажу, что одержимый. Верит в то, что между вами скоро все поменяется, что будет встреча, что будет счастье. Он готов вам, смотрите, ключ отдать. Ключ от своего сердца, от своей жизни и от того, чем обладает, что имеет. Ну вот мне кажется, что вы либо общались и разъехались в силу каких-то обстоятельств, либо вы общаетесь в интернете, да, может, какой-то мужчина импортный, иностранный, ну, может быть, и не иностранный, да, просто вот нет возможности съехаться, да, либо встретиться где-то. Вот, готов прям ключ вам отдать. Этот мужчина ради вас пойдет на все, на любую крайность, не знаю, на преступление пойдет, да на что угодно пойдет, лишь бы вы были с ним, лишь бы вы были его. Тут как бы с одной стороны это очень замечательно, то, что он так влюбился, залип, а с другой стороны он очень много вас представляет, да, и его представления, они вас прям как на пьедестал ставят, вы для него прям живая богиня, да. Он в своих мечтах, в своих фантазиях наделяет вас какими-то качествами, которыми, скорее всего, вы не обладаете, да. Может быть, ну вот он думает, что вы там только хотите с ним там время проводить, а вы, например, хотите помимо этого там работать, развиваться, свое дело вести, там, путешествовать. Понимаете, как бы он там что-то придумал себе, и он в это верит. Он готов
во имя этой своей мечты, любви отдать вам все, что у него есть, все, чем обладает, имеет, и готов пойти на любое действие, даже на самое безумное действие, вот лишь бы перед вами выслужиться, лишь бы вам угодить. Постоянно вот залипает на ваши фотографии, ну, даже если вы общаетесь, даже если по видеосвязи общаетесь, он все равно больше времени проводит с вашим образом. Это ваша фотография, ну, либо вот эти мечты, которые вы у него там в памяти, да, ваш образ есть, и вот он постоянно это прокручивает. Ну и, конечно же, сны. Я не вижу тут никаких помех, кроме одной, то, что у вас расстояние большое. Ну и по какой-то причине, то ли вы не зовете, то ли еще вы не дошли до той точки отношений, то ли есть какие-то серьезные проблемы с формированием, оформлением документов. Да, может быть, вы к нему хотите поехать на разведку, вы такая, ну, будет у меня отпуск, будет у меня время, я к тебе приеду. И он типа ждет. Ну, а может, действительно, вы его не зовете. И он не хочет быть наглым, он боится, что он вас расстроит своим таким наглым поведением, либо что он там напрашивается к вам в гости, что вы взбрыкнете и навсегда от него откажетесь, да. Такой момент показан. Притяжение тут просто, вот оно зашкаливает. Это даже не притяжение, это безумие какое-то, как одержимый. Да, одержимый мужчина вами, сексуально одержимый. И вот хочется ему, вам служить, быть вашим рабом. Может, там и БДСМ всякое у него на уме. Ну, там уже сами определите. Вот. Но опять же, мужчины есть, но вы почему-то все-таки о своих проблемах думаете. И думаете, ну, либо постоянно возвращаетесь мысленно к какому-то очень болезненному прошлому. Болезненное событие из вашего прошлого, болезненные отношения в вашем прошлом. Постоянно об этом думаете. Может быть, эти два мужчины недостаточно хороши для вас. Да? Может быть, вы и общаетесь с ними только лишь постольку-поскольку. Да? Ну, надо с кем-то общаться. Ну, как нельзя же быть отшельницей. Вот, может, ни один и ни другой вас не впечатляет. Поэтому вот такая ситуация. Вот. У вас еще в будущем, ну буквально, не знаю, месяц, наверное, либо в течение месяца, еще один персонаж появится. Но этот персонаж, он очень странный, он похож на магнит. Тут уже у вас к нему притяжение пойдет, ну, либо взаимное притяжение. С этим мужчиной вы еще не знакомы, но его уже показывают, потому что его энергетика входит в ваше пространство. Сначала входит энергетика, потом появляется человек. Ну, это как, знаете, душа ребенка, которая должна воплотиться. За там, несколько месяцев ее уже видно до беременности. Обычно можно увидеть там, за 9-12 месяцев. И вот будущий ваш тоже вышел, энергетика его вышла. Я не могу четко сказать, кто он такой, с кем вы еще познакомитесь. Но по энергетике это человек-магнит. Причем магнит для вас, а вы, получается, для него магнит. То есть тут взаимное безумное притяжение вас ждет. Да, может быть, вы интуитивно чувствуете, что вот этот один, вот этот второй не ваши персонажи, да? Что кто-то должен появиться другой. И что я не буду себя тратить ни на первого, ни на второго, я просто дождусь третьего. Да? Возможно, именно так происходит. Возможно, ангелы вам это внушают, что вот не надо распылять свою энергетику, эмоции, не надо влюбляться в тех, кто вот сейчас, в сегодняшнем дне есть, да, просто дождись своего будущего. Ну, вы разные, у всех по-разному это отыграется. Ну, вот этот третий человек, он самый красивый, он самый крутой, и он магнит. Тут уже вы потянетесь к нему, действительно потянетесь, действительно влюбитесь, и, как говорится, забудетесь. Но этого человека вы еще не знаете, еще не появился, но обязательно появится. Раз энергетика вышла, значит, так тому и быть. Еще я здесь вижу, что у вас какая-то жизнь интимная, ну, безрадостная. Ну, я не хочу, конечно, ковырять это все, но просто вот если знаки такие идут, я должна вам об этом сказать. Либо у вас, ну, есть партнер, но он... Ой, Господи, как тяжело об этом говорить, да, возможно, он не удовлетворяет вас, либо он вам не подходит, да, но так иногда бывает. Просто не подходит, ну, как бы не ваш вариант. Вот. И также возможно, что действительно вы себя бережете для будущего счастья. Вот. Не хотите каких-то легких отношений поверхностных,
Вы такая, ну вот когда влюблюсь, тогда и все будет. Да? Вот такие могут быть мысли. Смотрите, вот именно с вот этим третьим, который еще только появится, у вас какое-то прям безумие случится. Причем у кого-то прям чуть ли не в день знакомства. И даже если вы мне сейчас напишете, что я не такая, я скажу, что не важно, какая вы. Важно это то, что вот прям гореть будете, безумно будете гореть, такое почувствуете, потому что мужчина магнит идет. Магнит просто, нельзя устоять. Там, не знаю, даже там монашка не устоит. Просто безумие какое-то случится. Ну, либо если не с первого дня знакомства, то там буквально там второй, третий день, да, очень быстро это все произойдет. И вот этот третий, который к вам идет, он вам в этом плане, в интимном плане, вот прям идеально подходит. Идеально. И если вам будет в какой-то момент казаться, что это всего лишь страсть, это не только всего лишь страсть. Здесь нечто глубинное я вижу между вами. И вообще мне кажется, что этого третьего, ну, как будто бы то ли духи рода ведут, то ли сами небеса ведут. Вот не просто так он в вашей жизни появится. И вы не просто так появитесь в его жизни. Какой-то тайный замысел, да, высшей силы вот свести вас и его. Ну, время покажет, да, сейчас у нас была тема именно на притяжение. Все, что по притяжению видела, я вам рассказала. Ну, а будущее покажет, да, время покажет. Мои хорошие, берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.